Здравствуйте, мои дорогие друзья! Не за горами Новый год. И так хочется сделать какой-нибудь красивый декор для этого праздника. Каким-нибудь образом украсить свою комнату. Я долго думала, что же мне такое придумать, и увидела на просторах Ютуба, как делают люди фальш-камин. Многие делают из пенопласта, из коробок. Декорация на один раз и выбросил. Поигрался, посмотрел и выбросил. Но мы не пойдем легким путем. Свой камин я буду делать из экструдированного полистирола. Я купила мебельные заготовки для подиума и столешницы. Цвет венги выбран не просто так. В нашей комнате такая столешница под телевизор и подставка под цветы или вазу с цветами. Крепить к панелям мебельным при помощи вот таких штапиков, или он называется шкант. Также буду все скреплять клеем, саморезами. Мне понадобится сейчас рулетка, нож канцелярский. Очень трудно будет снимать эту работу. Я буду поэтапно показывать, что зачем я делаю. Ребята, друзья мои, это не мастер-класс. Это просто я показываю, чем я занимаюсь на досуге, пока мои дети находятся в школе, а муж на работе. Сейчас я вымеряю подиум. По окончании работы камин будет стоять вот на этой стене. Вот, мне надо его вписать в это пространство. За шторой у нас есть розетка, для того, чтобы можно было огонечки потом включить. В общем-то, я примеряю сейчас первые заготовки, которые я сделала. И буду сейчас монтировать подиум. Две детали буду склеивать между собой, соединять ее саморезами и потом уже устанавливать именно мебельный подиум. Вот. Все штукатурные работы буду проводить после. Это просто примерка. Вырезала подиум, склеила его полимерным клеем, закрепила саморезами. Сделала ножки, боковые стеночки. Сейчас я буду делать боковые стеночки для этой стороны. И продолжаем работу. Совсем увлеклась работой и забыла, что надо снимать. Немножко накосячила. Планировала сделать вот эту вот стойку так, чтобы она уходила в трубу, чтобы в дальнейшем зазор между стеной и столешницей был минимальным. Но, в общем-то, получилось неправильно. В любом случае, столешница у меня 20 сантиметров и не выходит у меня. Поэтому мы тут посовещались с семьей и решили эту эту ножку боковую поставить все-таки вот таким образом. Будет шире камин сам, и будет, когда столешница лежать, будет небольшой зазор вот здесь вот выходить, всего чуть-чуть, и не будет так, в общем-то, страшно смотреться. Примерно так. Сейчас я закреплю боковые стоечки и буду начинать шпаклевать. Раствор для шпаклевки я буду делать из клея для гипса, изделий из гипса, строительного гипса с добавлением строительного ПВА. Уже я эту основу делала, и мне очень понравилось. Она долго сохнет, но очень крепко потом схватывается. Для того, чтобы отшпаклевать вот эти две поверхности, мне достаточно будет взять 5-6 ложек клея
Я посмотрю консистенцию, какая получается. Так, пока вот так. Залью водой и начну размешивать. Добавлю сюда клей ПВА, а уже потом только добавлю алебастр. Алебастр очень быстро схватывается и получаются комочки. Получилась консистенция такой жидкой сметаны. Кое-где есть комочки, но меня это не пугает. Мы не стены будем штукатурить, а камин. Тем более мы создаем фактуру, ну, камня, сланца или, в общем-то, что-то природного. Поэтому где-то комочки будут. Меня это не пугает, а наоборот даже устраивает. Теперь я буду эту массу наносить на поверхность. Я намазала слой декоративной этой штукатурки. Слой вот такой примерно. ПВА не дает сразу гипсу схватиться, и поэтому где-то минут 10-15 я буду ждать, пока этот слой будет застывать. Немножечко он будет скрепляться. Потом мы начнем рисовать на нем вот такие вот камни. Ну, сейчас пока пусть клей этот, можно сказать, отдыхает. А я пока намажу следующую деталь. И вот когда, наконец, структура отделочного материала стала такая вязкая, я еще раз прохожусь по нему вот такими хлопающими движениями, создавая фактуру. Вот уже вот так вот стало это выглядеть. Ну и окончательно, чтобы придать вид камня, легкими движениями смазываю небольшие здесь выпуклости. Когда будет камин краситься, эти части будут хорошо прокрашиваться. Вот так вот получился камин в отделке. Продолжение дальше снимаю. Сверху я прошлась другим колором, бежевым. И вот так вот все, что я закрасила, вот прожилки эти, я их как бы размываю. Сейчас буду смотреть, как цвета смешались, и кисточкой добавлять. Вот. Посмотрим при высыхании, что получится. Дело потихонечку движется. Примерно так получается, пока мокрый камень. Вот. Техника моя самостоятельная. В одну сторону я крашу темный цвет, в другую сторону я крашу уже другой цвет. Вот. Немножечко краски, когда начинают подсыхать, я уже смотрю, где мне добавить. Вот где я случайно растерла, там я добавляю чуть-чуть цвет. Вот примерно так получается. Камин покрашен. Лаком под камень я не воспользовалась. Точнее, я начала им красить одну стойку и поняла, что камин портится. У меня был достаточно темный цвет краски выбран. Вот, и он кардинально нам не подходил под наш экстерьер. Я добавила более светлых тонов, более светлых красок, и наш камин стал более светлым. Он, конечно, немного потерял фактуру камня, но он стал выглядеть более сказочно. Когда я его потом поверну, вы увидите. Наша задача-то сделать камин именно новогодним. Вот. Сейчас я буду делать
заднюю панель. У меня осталось от строительства небольшой кусочек арголита. Мой камин готов. Он идеально встал в то место, где я планировала. Завтра я начну украшать свой дом к Новому году. Поставлю елку. На камин тоже найдется свои украшения. Мой камин практически готов. Возле него я поставила елочку, нарядила ее. Осталось только нарядить наш сказочный камин. Осталось повесить на него елочные гирлянды, золотые шишки, украсить декоративными елочками, которые я буду делать из золотых и красных бус. Шишки покрасим в золотой цвет. Все это нарядим, и я покажу, как получился наш новогодний декор. Каждый может сделать что-то приятное для своей семьи, для своего дома. Все это очень несложно, но такие мелочи приносят в наш дом доброту, теплоту и уют. На этом я прощаюсь. До новых встреч на моем канале и всего вам доброго!